а что с тобой? Что с тобой происходит? Малыш, ну ложись, ложись на вот тебя, ложись. Ложись, мама тебя укутает. Мы будем спать с тобой вместе, ладно? Брандучок, ты, ты чего? Зайка, а ты с мамой поговоришь? Мышка, тебе холодно? М? Може, тобі тривожне? Mm. Кінологи рекомендують малого притиснути до себе. Так у нього буде почуття спокою. Якщо хвостик не припиняє тремтіти, звернутись до спеціаліста у нашому випадку. Льончику миттєво стало легше.